Фиксиборд. Ты, наверное, уже видел фиксиборд в действии. Если ты уже не раз летал на фиксиборде и успешно выполнял все задания, то можешь отключить автоматическое управление скоростью. А если только учишься управлять фиксибордом, лучше оставить его включенным. Выбирай. Холодильник начал Это препятствие надо облететь. Нолик, ты молодец! Ты отлично справился с заданием. DVD-проигрыватель периодически заедает. Так, надо пояснение. Осторожно! Молодец, Нолик! Ты хорошо справился с заданием. Телефон часто теряет сеть. Так, надо подумать, что нам нужно. Осторожно!
Осторожно! Нолик, ты молодец! Ты хорошо справился с заданием. Точный пас. Мама Димыча права. Когда играешь в футбол, баскетбол или хоккей, очень важно не терять из виду игроков своей команды. Точная передача. Верно. Правильно. Сколько раз ты видел фиксика? Выход. Всем известно, что фиксики очень маленькие существа. Поясни. Правильно. Правильный ответ 3. 1, 2, 3. Найди отличия. Выход. Пропустить пояснение. На левой картинке 3 ошибки. Отлично! Правильно!
Отлично! С этим заданием ты справился. Немного усложним задачу. На левой картинке 6 ошибок. Правильно! Молодец! Отлично! Правильно! Молодец! По-моему, тут все правильно. Мыльные пузыри. Выход. Помощь. Молодец! Не дай ему лететь! Правильно! Отлично! Не успел. Молодец! Правильно! Не успел. Правильно! Правильно! Молодец! Правильно! Будильник. Опять не прозвонил. Часы – это очень непростой механизм. Если они остановились, не стоит их сразу выбрасывать. Возможно, что-то просто мешает. Помощь. Правильно. Иногда часы перестают работать, и люди... Отлично! Отлично! Правильно. Отлично! Молодец! Будь внимателен. Правильно. Отлично! Пропустить помощь. Правильно. Отлично! Правильно. Теперь ты настоящий часовых дел мастер. Тренируйся регулярно. Пропустить пояса.